И всем привет, ребята! Вы на канале Два Друга Вояч. И давно у нас не было видосов по Майнкрафту. Да, действительно, я строил очень много построек в Майнкрафте. Кузницы, дома и так далее и тому подобное. Но я не строил одну очень прикольную вещь под названием камин. В общем, сегодня я его построю, поэтому давайте, ребят, сразу оформляем лайк, подписку, колокольчик, и мы поехали к ролику. Постепенно я буду добавлять новые элементы для того, чтобы построить камин. Но начинаем мы с кирпичного блока. Все, ребятки, приятного просмотра и погнали к ролику. Итак, поехали. Значит, первым делом мы берем блок кирпича, кирпичную плиту, ну а кварцевый блок просто пока что будет у меня в инвентаре, так как я из него сделал такую стенку, где можно построить камин. В общем, буду добавлять каждый элемент поочередно. Значит, сначала мы берем кирпичный блок, ставим 2 блока в высоту, отступаем 2 блока и ставим еще 2 блока в высоту. Теперь мы берем, значит, кирпичную плиту и ставим ее вот сюда. То есть не в самый низ, не в самый верх, а посерединке. Ну, вы попробуйте пару раз, ребят, и приловчитесь. Значит, смотрите дальше, что мы делаем. Дальше мы берем снова блок кирпича, ломаем вот тут 2 блока с правой и с левой стороны и заставляем. Потом ломаем 2 блока внизу и заставляем. Вот такая вот у нас получается уже конструкция, примерно похожая на непосредственно камин. Далее берем снова нашу кирпичную плиту и ставим ее на самую вершину. Дальше берем блок из кирпича и ставим его вот так вот, чтобы у нас он был не как будто мы строим крышу, то есть вот так вот застроен, а сверху на вот эти блоки. Вот, дальше мы берем снова кирпичную плиту и делаем вот такой козырек. То есть должно получиться у нас вот такая вот конструкция. Сейчас еще надо, чтобы тут не было никаких щелей, поставить 2 плитки и закрыть вот эти 2 щели. Дальше все предельно просто. Мы берем и начинаем застраивать наш камин, то есть делать его выше, обычными кирпичными блоками. Но у меня он будет вот в такую вот высоту. Вы как хотите. Теперь берем и ломаем 2 нижних блока, ну вот эти, и ставим сюда плиту, чтобы был такой отсек для камина. Дальше нам нужно будет взять костер и решетку. Ну, я думаю, вы догадываетесь, почему. Берем, разжигаем костер, чтобы был... Овечка, ну уйди. Чтобы был вот такой вот дым. И ставим сюда железную решетку, чтобы это все дело вот так вот закрыть. Сейчас. Вот. Убираем вот эти 2 плитки и все, и закрываем. Ну, в общем, в принципе, должно получиться примерно так. Но это, ребят, еще не все. Далее мы берем, значит, снова не блок кирпича, а кирпичную плиту, ставим сюда и ставим стену из андезита. Потом также берем кирпичную плиту, ставим с другой стороны и стену из андезита. Ставим сюда и получаем вот такую красоту. Но и это еще не все. Мы берем горшок цветочный и тюльпан. Я взял розовый. Берем, ломаем тут 2 блока, ставим сюда горшок. Да ё-моё. Короче, ребят, как выяснилось, нам нужно сломать еще вот здесь 2 блока, поставить сюда землю, поставить цветочный горшок и туда поставить тюльпаны. И тем самым получить вот такой камин. Ну и дальше вот тут еще можно доделать как бы вершину нашего непосредственного камина. Ну, в принципе, вот так вот это и получилось. Вот так это работает. Земля, она, в принципе, тут для декора не влияет. И для камина тоже никак
не влияет, потому что дым уходит не в землю, а в кирпичные блоки. Ну, в принципе, вот такой ролик получился. Я долго искал, что можно построить и показать вам, но, надеюсь, видосик вам понравился. С вами был канал Два Друга Вояч, меня зовут Михаил. Увидимся в следующих видеороликах. Всем спасибо, всем удачи и всем пока-пока.